Равнять! Смирно! Товарищ старший лейтенант, личный состав второй роты для вечерней проверки построен. Отсутствует один человек. Вольно. Кто? Рядовой Мазаев. Мазаев? Максименко! Я! А что такое? Ты же мне вроде сказал, что Мазаев где-то поблизости. Вы с ним вместе были, так? Так точно. Ну так где Мазаев, я спрашиваю? Где Мазаев, я спрашиваю? В лесу.